В эфире программа «Актуальное интервью», в студии Василий Радченко. Здравствуйте. Якутский художник Семен Луканси выиграл всероссийский художественный конкурс «О чем твоя Россия?». Конкурс учрежден коллекционером и меценатом Александром Старых с целью поддержки российских профессиональных художников. Для конкурса якутянин написал картину «Сила Сибири». Сегодня о современном искусстве поговорим с самим художником. На связи со студией Семен Луканси. Семен, здравствуйте. Здравствуйте. Поздравляем с заслуженной победой. Картина «Сила Сибири» оказалась лучшей. Почему обратились именно к промышленности региона, а не, к примеру, к культуре народов Севера или якутской культуре? По конкурсу творческая работа должна была повествовать о социальных, экономических, инфраструктурных проектах, реализованные в России в 21 веке. И в течение прошлого карантинного года я написал большое крупное полотно под названием «Сила Сибири». И, как мы все знаем, «Сила Сибири» — это один из самых таких больших, важных проектов, реализованных в России в последние годы, который на протяжении многих десятилетий будет играть такую ключевую роль в развитии Дальнего Востока, но и не только Дальнего Востока, но и всей Якутии. И заметно будет влиять на состояние российской экономики в целом. И мою работу нужно воспринимать как такой положительный посыл в развитии, дальнейшем развитии газопромышленной отрасли внутри Якутии. Конечно, этот вопрос, на мой взгляд, сейчас стоит довольно остро. И, конечно же, в дальнейшем хотелось бы, чтобы наша газификация была по республику максимальной. Вы сегодня один из самых известных якутских художников не только в России, но и далеко за ее пределами. Ваши картины покупают музеи, частные коллекционеры. На ваш взгляд, что сегодня востребовано в мире живописи и у ценителей искусства? Какие, может быть, темы, направления? Что сейчас в моде, если это можно, конечно, применить к искусству? Несмотря на все эти измы в изобразительном искусстве в том числе. На самом деле классическая реалистическая школа сейчас очень востребована. Я сейчас очень много езжу по миру, смотрю, какие есть направления, куда двигается искусство. И сейчас, на самом деле, у людей очень большая потребность именно реалистическим картинам. Я тоже очень поэтому много работаю и в этом плане, так как у меня школа академическая, крепкая, Суриковский институт я закончил. А что касается темы, темы всегда будут одни и те же на самом деле в искусстве, они повторяются. Это тема человека, образ природы, взаимоотношения природы с человеком, тема экологии. И эти темы будут всегда, и эти темы вечные, на мой взгляд. Семен, давайте познакомимся со зрителями. Расскажите о себе, откуда вы родом, где учились, кто были вашими первыми педагогами. Родился я в Амгинском ВУЗе, село Аннёс, там закончил школу. Вообще Амга, на мой взгляд, один из самых таких красивейших наших мест. А потом дальше, после школы, поступил в Якутское художественное училище имени Петра Петровича Романова. И дальше, закончив с красным дипломом, дальше поступил в Суриковский институт. Суриковский институт я закончил 2 года назад в мастерской академика Шишкова. И вот меня взяли в стажеры при Российской академии художеств, где я учусь у народных художников СССР, братьев Ткачевых. Семен, кто оказал самое сильное влияние на ваше творчество, как из якутских, так и из других художников? На самом деле Якутия богата талантами, и в том числе художниками. В училище, например, я учился у Николая Николаевича Иннокентьева, он у меня преподавал рисунок. И я помню, что мы очень часто много ездили на пленеры. Самый суровый пленер это был в ноябре месяце, минус 27 градусов. Это была просто такая большая школа. И что касается, кто именно повлиял, сложно сказать, потому что я очень люблю смотреть на многих художников, общаться очень много, со многими общаюсь.
И, например, вспомню, как мы очень хорошо, ну, общались с Афанасием Николаевичем Осиповым вот последние годы, когда я заканчивал уже училище, и он мне посоветовал именно поступить в Суриковский институт, а, так как он тоже сам закончил этот институт, и нас- я такое получил благословение, да, можно так сказать. Поэтому я ему очень сильно благодарен. И вообще смотрю, конечно, на якутских художников и обращаю внимание на какие темы они затрагивают. Конечно, что-то для себя тоже подпитываюсь ими, можно сказать. Вы автор собственной школы, которую открыли в Якутске. В чем особенность вашей школы, как удается организовать ее работу и кто может стать вашим учеником? Моей летней школе живописи в этом году уже 6 лет. В прошлом году, к сожалению, летом у нас не получилось встретиться с моими учениками, заниматься, но я надеюсь, в этом году получится. Это каждое лето я провожу эти курсы, и ко мне приходят разных возрастов ученики, люди, которые хотят заниматься, хотят развиваться. Это и дети, и дошкольники, дошкольного возраста, и школьники, и пенсионеры. То есть очень широкая возрастная категория. Я очень восхищаюсь моими учениками, потому что они мне в течение года отправляют свои работы в WhatsApp. У нас есть WhatsApp-группа, и мы обсуждаем, и какие-то домашние задания я даю. И это на самом деле очень здорово. И в первую очередь, конечно, я пытаюсь им давать свои какие-то умения, навыки передать и на образцах, на примерах тех же классиков. Поэтому все очень довольны. Я тоже очень рад, что я как-то могу этим людям помочь открыть что-то для себя новое. Семен, а что, на ваш взгляд, и в вашей школе самое важное в преподавании? Как я уже говорил, преподавание для меня это в первую очередь приятное общение, приятное времяпровождение. И когда я смотрю, как ученики добиваются, достигают чего-то нового, и как они получают от меня новые информации, да, новые навыки, я всегда очень сильно радуюсь. И это для меня большое удовольствие, как человека, как мой ученик развивается и обретает какую-то новые возможности, да, и это очень здорово. Это большое счастье, на мой взгляд. Уже много лет вы постоянно проживаете в Москве. Как удается, находясь вдали от своей малой родины, творить картины, свои работы именно по теме Севера? Да, действительно, я в Москве живу уже 8-й год, но несмотря на это, я никак не обрываю свои связи с Якутией, потому что 2 раза в год я обязательно приезжаю к себе домой в Якутию, и для того, чтобы собрать материалы для новых картин, для того, чтобы ездить, писать пленеры с натуры, общаться с людьми, общаться со своими друзьями. Это меня очень сильно подпитывает, вдохновляет, можно так сказать, и дает новые идеи, возможности писать, работать на тему, вот на свою тему родного народа, родной культуры. Это очень важно, и я очень благодарен своим тоже друзьям, коллегам, с которые поддерживают со мной связь и общение, и это здорово. А какие сюжеты вас больше всего захватывают? Меня на самом деле интересуют разные сюжеты, да, и я люблю работать в разных жанрах. Например, как вы видите, вот сзади меня большое полотно, которое я буквально недавно закончил. Работал достаточно долго, в прошлом году я начал, и вот недавно буквально закончил. Это обряд одевания якутской невесты. На эту тему, например, я работал и в студенческие годы, написал две картины. И вот сейчас я подошел к этой теме более осознанно, что ли, и более подошел к теме глубже. Тут мы видим 18 век с характерными одеждами того века, богато декорированные узоры, одежды и так далее.
То есть нету такого четкого конкретного сюжета, который меня очень сильно цепляет или вдохновляет. Я очень много работаю в жанре портрета, сделал серию портретов деятелей культуры и искусства. Я очень много работаю в жанровых композициях, многофигурных композициях. Ну и делаю, конечно, натюрморты какие-то, пейзажи, работаю в жанре пейзажа. Семен, вы участник многих выставок и проектов. Какой город вам больше всего запомнился? Как воспринимают ваше искусство российские, зарубежные посетители? И будет ли организована выставка на родине? Последняя состоялась еще в далеком 2012 году. Действительно, я очень люблю путешествовать, ездить, смотреть и открывать новые места. Но вот то, что очень сильно запомнилось, наверное, из городов, ну, в Востоке, например, Марокко, Марракеш, мне очень понравился город такой своей самобытностью, аутентичностью, да, атмосферой. Из более прогрессивных каких-нибудь столиц, это, например, Дубай, где хранятся две работы в частной коллекции у меня. Я сотрудничал с частной коллекцией, ну, то есть с частной галереей, которые выкупили у меня две работы. В Китай я ездил, тоже мне очень понравилось. Вот последний раз, по поводу, если говорить про выставку, последний раз у меня открылась выставка в Нижнем Новгороде, буквально в декабре. И выставка была очень большая. Более 80 работ было представлено и приняли очень хорошо, столько много положительных, прекрасных отзывов получил, к чему я тоже очень рад и благодарен посетителям. И, конечно, моя большая мечта сейчас показать свои работы в Якутии, да, меня очень часто спрашивают мои зрители, когда вот привезете. Вот последняя выставка действительно была в 2012 году, самая большая такая, в Национальном художественном музее в 2011 году и в 2012 году в Камдрагмете, в выставочном зале Камдрагмет. И вот уже проходит 9 лет. Я очень хочу, конечно, это моя большая мечта, но, к сожалению, конечно, это очень все дорого. Как бы самому тянуть такие суммы очень сложно, как молодому художнику. И вот эту мечту, я надеюсь, это когда-нибудь сбудется. И очень хочу вот показать, да, свои работы действительно своим землякам. Семен, спасибо, что уделили время. Творческих вам успехов и всего доброго. Всего доброго. О современном художественном искусстве мы говорили с победителем конкурса «О чем твоя Россия?» якутянином Семеном Луканси. Вы смотрели актуальное интервью. Оставайтесь с нами.